свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Все, приветствую всех на этом месте. Слава Господу за вас, что вы здесь. Мы сегодня собраны во имя Господа нашего Иисуса Христа. Мне выпала честь начинать это собрание. Как всегда, начну с вопросов. 2 недели назад, последние 2 недели Бог нас благословил хорошими проповедями о любви. И 2 недели назад во время проповеди пастырь приводил пример Петра и Иисуса, как Иисус трижды его спрашивал: «Любишь ли ты меня?» И там он открыл 3 вида любви. Я хочу вас спросить, вы помните эти 3 вида? Каждый, кто помнит, просто назовите один и кратко объясните, что это. То есть почему, какой вид любви. Кто хочет начать? А то буду вызывать. Шарлемань, пожалуйста. Любить как друг. Как называется? Филио. Филио. Любить как друг филио. Да, Костя. Агапе. Аллилуйя. Самая великая любовь, самый высокий уровень, потому что она безусловная, она бесконечная. Та любовь, которую нам предлагает Господь, это агапе. Кто помнит 3-й вид любви? Кто помнит? Дима. Тима. Кто помнит? Ну, как она называется? Давайте. Кто помнит? Сторге. Что она значит? Эрос. Да. Да. Хорошо. Я хочу остановиться на этих 3 типах. Агапе, филио, эрос. Знаете, эрос, можно даже сказать, у меня всегда такая ассоциация. Путь к сердцу мужчины лежит через желудок. Это как для меня это эрос. И знаете, я размышляла об этих 3 типах любви. И почему-то я вспомнила одну знаменитую сказку, которую написал Александр Сергеевич Пушкин про царя Салтана. Я поняла, что, скорее всего, наша молодежь эту сказку не знает, вряд ли они ее читали, но если не читали, то обязательно или прочитайте, или посмотрите мультик, очень красивый. Но сказка эта начинается про 3 девиц, которые сидели вечерком под окном. Помните, да? Кто знает, тот знает. Кратко расскажу. 3 девицы поздно вечером пряли под окном и размышляли. И одна говорит: если бы я была царица, то я бы на весь крестный мир закатила бы пир. Вторая говорит: если бы я была царица, то я бы на всех наткала бы полотна. А третья говорит: ну, а если бы я была царица, то я бы просто сына родила. Когда мы детьми читали эту сказку, я ее не понимала. Я думала, не знаю, ничего лучше, что ли, не придумала. Сына родила. Но размышляя эти дни про любовь Божью, я поняла, что Пушкин что-то знал. Пушкин что-то знал. 3 выиграла, потому что она проявила любовь ближе к любви агапе. Она готова была отдать все. Себя посвятить жизни царю, родить сына. 2 первые, они, скорее всего, та, которая пир хотела закатить ближе к любви эрос, а та, которая хотела одеть всех, полотна наткать, наверное, филио, извините. Вот. И я поняла, что Пушкин что-то знал, и в этом есть иносказание. Какую любовь испытываем мы? Готовы ли мы пир закатить ради Иисуса? Или готовы мы полотна наткать добрыми делами? Или же мы достигли того уровня, когда размышляем о том, а как бы мы могли ему сына родить? Сын — это иносказание, это жизнь. Это произвести подобное тому, что Он родил в нас. Написано, Отец так возлюбил этот мир, что Сына Своего не пожалел. Он родил нам Сына.
чтобы в нем мы родились заново. Он родил нам Сына, чтобы мы уподобились, научились уподобляться Ему и были плодовиты жизнью. Он сказал: я дал вам жизнь и жизнь с избытком. И мы должны производить эту жизнь и давать ее с избытком другим. Он родил в нас Сына, и мы должны родить этих сыновей для этого мира и раздавать. Мы должны помогать другим быть плодовитыми и рождать этих сыновей. Понимаете? Мы можем добрыми делами показывать свое христианское лицо. Наткать полотна, наготовить еды. Этого тоже никто не отменяет. Но есть высшая любовь, любовь агапы. Да, я хочу, чтобы Иисус был для меня другом. Мы все нуждаемся в друзьях. Мы очень сильно нуждаемся в друзьях. Нам нужен тот, с кем мы можем поговорить, как с другом. Нам нужен тот, кому мы можем излить свое сердце, рассказать свои беды. Но еще больше я хочу научиться любить Его любовью агапы. Первая заповедь гласит: возлюби Бога своего всем сердцем своим, всем разумом своим, всеми силами своей, всей крепостью своей. Возлюби Бога своего. И я хочу, чтобы мы сейчас поразмышляли, мы будем сейчас молиться, поразмышляйте. До какого уровня мы доросли внутри себя в проявлении любви к Богу? И когда мы научимся эту любовь проявлять Господу, мы научимся ее проявлять друг другу. Потому что никто не отменял любовь агапы друг к другу. Понимаете? Мы должны научиться любить друг друга любовью агапы тоже. Любовь агапы, она безусловная. Любовь филио условная. Я люблю тебя как друга, я рассчитываю на твои дружеские отношения с твоей стороны. Понимаете? А агапы безусловная. Я люблю тебя таким, какой ты есть. Я принимаю тебя, потому что ты моя сестра во Христе. Я принимаю тебя, потому что ты мой брат во Христе. Не потому, что ты мне нравишься, не потому, что мне приятно с тобой общаться, не потому, что ты меня понимаешь, и я понимаю тебя. Я принимаю тебя, потому что ты сокровище Божье. Ты драгоценность моя на этом месте. Я ценю тебя, я люблю тебя любовью агапы. Если мой Бог возлюбил тебя всем своим сердцем, что Сына Своего за тебя не пощадил, как я могу не любить тебя? Если Он тебя принимает со всеми твоими недостатками, хромотой, слепотой, глухотой, черствостью сердца, как я могу судить тебя? И я благодарю Бога за эту любовь. Он показал нам пример. И призываю всех нас достигать этой полноты плодовитости в духе, чтобы каждый из нас был способен рожать во имя Иисуса жизнь, производить жизнь, плодить жизнь. Что бы мы ни делали, что бы ни говорили, это производило жизнь. Пророчество производило жизнь. Молитва за исцеление производила жизнь. Слово утешения дарило жизнь. Мудрость, сходящая через тебя, как потоки вод, наполняли жизнью жизнь другого человека. Любовь агапы, и мы в ней. Да будем мы ее проявлять прежде всего в наших семьях, к нашим детям. Давайте приучим своих детей расти в любви агапы. Чтобы на меньшее они никогда не соглашались, и чтобы они были способны произвести эту любовь по отношению к Господу. Боже, мы благодарим Тебя за Твою любовь. Мы уже сейчас ее переживаем на этом месте, Господь. Ты назвал нас царями и царицами, Боже, своего Царства Небесного. Ты дал нам царство, как было сказано в прошлый раз в проповеди. Ты дал нам царство, Господь. Но Ты есть царь над царями, Господь. Ты есть царь над царями, Боже. Ты показал нам пример этого царствования. Ты не царствовал, Боже, через силу. Ты не царствовал, Господи, через авторитет. Ты явил свое царство через любовь. Такую прекрасную любовь, такую безусловную, такую безграничную, такую бесконечную. И Ты оставил слово любви после себя, чтобы им мы утешались. И Ты сказал, Господи, что никакая власть, никакое имя, никакая сила, никакое начальство не отделит нас от Твоей любви.
Нет измерений на земле Твоей любви для нас. Господи, слава Тебе. Помоги нам сейчас ее принимать на этом месте. Безусловно, безусловно, просто принимать Твою любовь. Позволить этой любви исцелять нас, позволить этой любви делать нас сильнее, позволить этой любви восстанавливать нас, позволить этой любви говорить к нам, говорить Твоей любви к нам. Господи, мы нуждаемся в Твоей любви. Мы нуждаемся в словах этой любви. Мы нуждаемся в проявлении этой любви. Мы нуждаемся слышать тихое веяние Твоей любви. Мы нуждаемся, чтобы слова любви наполняли наше сердце. И от избытка мы говорили к нашим детям, к нашим братьям, сестрам снова слова любви. Мы нуждаемся, Боже, воспроизводить любовь. Мы нуждаемся, Господи, быть живыми Тобой, чтобы дарить жизнь этому миру. Мы нуждаемся в Тебе, Господь. Мы нуждаемся здесь и сейчас. И мы просим, Боже, наполняй нас. Иди каждому, кто пришел пересохший, Господи, кто пришел истощенный, кто пришел огорченный. Боже, я прошу, наполняй своей любовью, наполняй своей любовью. Наполняй своей любовью. Да будешь Ты сегодня близко к каждому сердцу. Да будешь Ты сегодня близко к каждому сердцу. Даже к нашим деткам. Да будешь Ты близко в своей любви. В своей любви, Боже. В своей любви. Чтобы Твоя любовь, как елей, проистекала через наши руки, когда мы будем возлагать их на головы, Господи. Или просто обнимать кого-то. Или кого-то приветствовать. Боже, да будет Твоя любовь в наших руках. Да будет Твоя любовь, Боже, в наших глазах. Да будет Твоя любовь в наших словах. Да будет Твоя любовь, Боже, в нашем сердце. Да будет Твоя любовь, Господи. Боже, я прошу Тебя, Господь, чтобы сегодня Твоя церковь, она была погружена в Твою любовь агапы, чтобы сегодня мы учились любить любовью агапы, чтобы сегодня ушли все условности между нами, чтобы сегодня ушли все недоговорки или обиды, или огорчения, Господи. Я прошу о Твоей любви, о Твоей безграничной, бесконечной любви, после которой приходит радость, радость, Боже. Я прошу о Твоей любви, для всех, чтобы мы сегодня перевели свой взгляд с наших проблем, с наших обстоятельств, которые нас отягощают, мы перевели взгляд на Тебя, Боже, и сказали: я хочу Твоей любви, я хочу быть любимой, и я хочу любить, так как любишь меня Ты, Господь, так как любишь меня Ты, Господь. Я хочу научиться, Боже, жизнь не так длинна, как нам кажется. Я хочу, Господи, потратить эту жизнь на то, чтобы усовершенствоваться в Твоей любви агапы, Боже, чтобы уметь ее проявлять во всех сферах жизни, чтобы быть источником этой любви на всяком месте. Боже, учи нас, Господь. Сегодня наполняй нас, Боже, чтобы мы были сосудами переполненными на этом месте. До избытка, до избытка, до избытка, до избытка, до избытка, Боже, чтобы этой любви хватило на всю неделю, чтобы этой любви хватило на всякое место, будь то работа, будь то учеба, будь то семья, будь то автобус, Господи, по дороге на работу, или вагон метро, Боже, наполняй любовью, Господь, чтобы в наших глазах она была, Господь, чтобы человек огорченный или отчаянный, посмотрев в наши глаза, обновился, Боже, обновился, Боже, обновился, Боже, чтобы у того, у кого мысли о смерти, посмотрев в наши глаза, Господи, ушли эти мысли, исцелился, Боже, исцелился, Боже, исцелился, Боже. Благослови нас сейчас, благослови нас здесь. Мы собраны пред Твоим лицом, и мы понимаем, что самая великая ценность этого мира – это Твоя любовь, это Твоя любовь, это Твоя любовь, это Твоя любовь, это Твоя любовь. Прекрасная, чистая, безусловная, богатая, могущественная любовь, которая побеждает всякое зло, которая разрушает всякие стены. Твоя любовь в каждом сердце. Твоя любовь, Господь, Твоя любовь сейчас и здесь. Твоя любовь, Боже. Мы просим у Тебя дождя, мы просим у Тебя дождя, мы просим у Тебя дождя. Мы просим у Тебя дождя, мы просим у Тебя дождя любви, мы просим у Тебя дождя. Орошай нас, Господь, орошай нас, Господь, орошай нас здесь и сейчас, Господь, орошай нас, Господь, своей любовью, своей любовью. Это единственное, чем Ты увлекаешь этот мир, любовь Твоя бесконечная.
Слава Тебе, Господь, и хвала. Мы благословляем всех, кто не смог сегодня приехать, Господи. Мы благословляем все семьи Божьей этой церкви. Мы просим, чтобы Твоя любовь настигла их там, где они есть. Мы просим, чтобы Твоя любовь пришла в их семьи. Мы просим, чтобы Твоя любовь пришла в их отношения. Мы просим, чтобы Твоя любовь пришла в их обстоятельства. Мы просим, Господь, чтобы Твоя любовь наполнила их сейчас. Мы благословляем другие церквя, Господи. Мы благословляем другие церквя на Твою любовь, Боже. Мы благословляем на избыток Твоей любви, Господь. Мы благословляем на излияние Твоей любви, Боже. В сердце каждого пастыря, в сердце каждого служителя сегодня да откроются источники глубокой любви, Боже. В сердце каждого Твоего сына и дочери да проистечет Твоя любовь, Господь. Твоя любовь в каждой церкви, Боже. Мы благословляем этот город. Мы благословляем этот город. Мы благословляем Монреаль, Господь. И мы просим у Тебя Твоей божественной любви для этого города. Божественной любви для этого города. На всех уровнях власти, Боже. Мы благословляем всех директоров. Мы благословляем всех чиновников. Мы благословляем все уровни власти на Твою любовь, Боже, сверхъестественную любовь, Господь. Приди и царствуй Твоей любви, Господь. Мы благословляем школы, Боже. Мы благословляем всех преподавателей, Господь, на Твою любовь. Мы благословляем детей этого города на Твою любовь. Мы благословляем, Бог мой, благословляем именем Иисуса, как церковь Твоя, как голубица Твоя, как тело Твое. Слава Тебе, Господь. Аллилуйя. О, Господь, все Твои обещания есть, дай аминь. Если веришь в это, скажи аминь. О, Господь, о, Господь, о, Господь, Ты верный Бог. Ты верный Бог, Ты верный Бог, Ты верный Бог. Ты верный Бог. О, Господь, Ты никогда не покинешь нас. Он оставил Тебе Слово, Его Слово есть истина и жизнь. Знаете, часто мы смотрим на этот мир, смотрим на всякие ситуации через глаза этого мира, но мы должны просто иметь Слово как этот фильтр. Мы должны просто фильтровать все, что мы видим через Его Слово. Его Слово, оно верное, оно чудное, оно сильное. Приходит болезнь, этот мир говорит: возьми таблетку, ой, будет все плохо, возьми конжи. Но что говорит тебе Слово? Слово говорит, что Он умер на кресте, и что ты теперь здоров. Аминь. О, Господь, мы благодарим Тебя, мы славим Тебя, Господь. Ты Бог верный, Ты чудный, Господь. И мы поем Тебе аллилуйя, даже когда тяжело, Господь. Мы поем Тебе аллилуйя в трудный момент, Господь. Мы не хотим, Господь, просто благодарить, когда, Господь, приходит ответ, но мы Тебя благодарим, когда еще ответа нету, Отец. Спасибо Тебе, Господь, спасибо Тебе. Fight for me. I'm gonna sing in the middle of the storm, louder and louder. You're gonna hear my praises roar. I promise
врагов моих. Пою я аллилуйя. Вижу я, как тьма бежит. Пойму аллилуйя. Пою я аллилуйя. Мое оружие хвала. Пою я аллилуйя. За нас воюют. За нас воюют небеса. Я буду петь. Я буду петь. Среди шторма и волн. Громче и громче хвалу мою слышь, Господь. Восстала из пепла надежда моя. Ты победил смерть, воскресший наш царь. О, Господь, Ты победил всю смерть. Буду петь громче. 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 В присутствии врагов моих. Вижу я, как тьма бежит. Буду петь громче. Мое оружие хвала. Буду петь громче. За нас воюют небеса. Буду петь громче. В присутствии врагов моих. Буду петь громче. Вижу я, как тьма бежит. Буду петь громче. Мое оружие хвала. Буду петь громче. За нас воюют небеса. Буду петь громче. Я буду петь среди шторма и волн. Громче и громче хвалу мою слышь, Господь. Воспряла из пепла надежда моя. Ты победил смерть, воскресший наш царь. Спой ему. Я буду петь среди шторма и волн. Громче и громче хвалу мою слышь, Господь. Воспряла из пепла Надежда моя. Ты победил смерть, воскресший наш царь. О, Господь, Ты победил, Отец, 2000 лет назад. Ты одолел, Господь, Ты одолел смерть, Господь, и дал нам вечную жизнь. О, мы славим Тебя, наш Господь, Искупитель, Победитель. Буду петь громче. Петь громче. Буду петь громче. Буду петь громче. Буду петь громче. О, буду петь громче. Буду петь громче. Буду петь громче. В присутствии Господь. врагов моих. Буду петь громче. Вижу я, как тьма бежит. Буду петь громче. Мое оружие хвала. Буду петь громче. За нас воюет Спой ему еще раз. Буду петь громче. в присутствии врагов моих. Буду петь громче.
Может, ты сейчас находишься в таком моменте, что ты не видишь физической поддержки, но знай, что Господь, Он за тебя. За тебя воюют небеса, сам Бог, Он за тебя. О, Господь, мы славим Тебя. Мы славим Тебя, Господь. Ты воюешь за нас, Господь. В самый тяжелый момент Ты вместе с нами. Ты наш лучший друг. Ты наша первая любовь, Господь. Будь нашей любовью, Господь. Мы говорим Тебе, Ты нужен нам, Господь. Может, мы не так часто это говорим, но Ты нам нужен, Господь. Мы нуждаемся в Тебе. Ты наш покой, Господь. Ты наш мир. Ты наш шалом, Господь. Лишь Ты, Господь, способен заполнить это пустое место Тобой, Господь, Твоей любовью, Отец. Лишь Ты способен, Господь, обнять и дать этот мир, Господь. Мы любим Тебя, Отец. Пою я с надеждой, пусть даже умолкнет целый мир, меня Ты поддержишь, дашь песню среди темноты. Иисус, Ты мне нужен каждый миг, Ты так нужен. С сердца хвалу прими сейчас, буду петь я вечно. Вместо пепла разбитое сердце Ты найдешь, возьмешь мое бремя, к свету меня приведешь. Скажи ты ему: Иисус, Ты мне нужен каждый миг, Ты так нужен. Сердце хвалу прими сейчас, буду петь я вечно. Иисус, Иисус, Ты мне нужен каждый миг. Буду петь Тебе хвалу, Господь, ведь Ты достоин, Ты достоин, Отец, Ты достоин, Господь. Я буду помнить любовь и милость. Христос со мною объял всю жизнь, Он Твоя любовь, Бог, не подводила. Христос со мною объял всю жизнь, Он, я буду помнить любовь и милость. Христос со мною объял всю жизнь, Он, Твоя любовь, Бог, не подводила. Христос со мною объял всю жизнь, Он. Иисус, Ты мне нужен
за хвалу прими сейчас. Буду петь я вечно, я буду помнить любовь и милость. Христос со мною объял всю жизнь Он. Твоя любовь, Бог, не подводила. Христос со мною объял всю жизнь. Remember love, remember mercy. Christ before me, Christ behind me. Your loving kindness has never failed me. Christ before me, Christ behind me. Remember love, remember mercy. Christ before me, Christ behind me. Your loving kindness Has never failed me. Christ before me, Christ behind. Jesus, I need you. Jesus, I need you every moment. I need you here now. This grace, but heart sing out your praise forever. Jesus, I need you every moment. I need you here now. This grace, my heart sing out your praise forever. О, Господь, мы нуждаемся в Тебе, Отец. Мы нуждаемся в Тебе, Господь, каждый день, каждый миг, Господь. Пусть, Господь, эти отношения, они не будут, Господь, однодневными. Пусть эти отношения не будут только раз в день, раз в неделю. Господь, мы хотим иметь сильные отношения с Тобой, Господь. Чтобы Твоя любовь, она обновлялась каждое утро, Господь. Чтобы наша любовь также, она росла к Тебе, Господь. Ты один и тот же, Ты вчера, сегодня и вовек тот же, Господь. Помоги, чтобы наша любовь, она также росла к Тебе, чтобы это не было односторонней любовью, Господь. О, спасибо Тебе, Господь, спасибо Тебе. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, hallelujah today. Hallelujah. Kera mama mamburu shuburu bere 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 bere. Oh, ya mama bere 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 bere. Hallelujah, Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah today, gospel. Mama senderi ya mama mamburu surya. Yeah, senderi ya mama. Я буду помнить любовь и милость. Христос со мною объял всю жизнь. Он Твоя любовь, Бог, не подводила. Христос со мною объял всю жизнь. Он я буду помнить любовь и милость. Христос со мною объял всю жизнь. Твоя любовь, Бог, не подводила. Христос со мною объял всю жизнь. Нужен мне лишь Ты. Нужен
лишь Ты, Бог, Аллилуйя. лишь Ты, Бог, нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог, нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог, нужен мне лишь Ты, нужен мне лишь Ты, Бог, нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог, нужен мне лишь Ты, Господь, нужен мне лишь Ты, нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог, нужен мне лишь Ты, нужен мне лишь Ты, нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Иисус, Ты мне нужен, каждый миг Ты так нужен. Сердце хвалу прими сейчас, Аллилуйя. Аллилуйя. вечно. Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus. Спасибо Тебе, Иисус. Аллилуйя. Merci, Jésus. Alléluia. Иисус, спасибо Тебе. Jésus, merci, Dieu. Мне нужен, мне нужен, о, Иисус. Мне Аллилуйя. Alléluia. Благодарим Тебя, Господь, за Твое присутствие. Nous te remercions, Seigneur, pour ta présence. Благодарим за любовь. Nous te remercions pour ton amour. Благодарим за принятие. Nous te remercions du fait que tu nous as reçus. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы стоим в Твоем присутствии. Nous sommes dans ta présence. И мы хотим сказать спасибо Тебе, Господь, Nous voulons te dire merci за жизнь, которую мы имеем, pour la vie que nous avions, за божественное здоровье, pour la santé divine, за избыток благословений Твоих, которые мы имеем. pour l'excès des bénédictions que nous avons en surabondance. Да, Господь Иисус, Oui, Seigneur Jésus, праведник tu es un juste, будет жить верою. vivra par la foi. Праведник верою жив будет. Le juste vivra par la foi. Помоги нам, Господь, Aide-nous, Seigneur, верить в Твои драгоценные обетования. croire en tes promesses. Брать в духе эти обещания Rendre en esprit ces promesses. и вести себя словно мы уже получили это в мире физическом. Et se comporter comme celui qui a déjà obtenu cela dans le monde physique. В наших немощах дай нам песни хвали. Dans nos faiblesses, donne-nous les chants de louange de gloire. Пусть новая песня, Господь Божий, звучит из наших уст. Et qu'un nouveau chant sort de notre bouche. Песня победы, Le chant de victoire. песня хвали. Le chant d'adoration. Научи нас, Господь Бог, Apprends-nous, notre Seigneur Dieu, петь chanter и танцевать. et danser. Петь и танцевать, Господь. Chanter et danser. Никогда мы уже видим египтянам Божьих уже погибшими. C'est pas quand nous avons déjà vu les Égyptiens qui sont morts. Но научи, Господь,
Mais apprends-nous, Seigneur, чтобы мы научились петь и танцевать. et que nous apprenions à danser et à chanter. Когда египтяне Божьи нас преследуют, Et quand les Égyptiens sont derrière nous, когда они поднимают свои копья против et нас, quand ils élèvent leurs armes, когда армия фараона поднимается и направляется против нас, et quand l'armée de Pharaon s'élève et s'amène vers nous, научи нас тогда apprends-nous en ce moment сочинять песни веры, et créer une chanson de victoire, сочинять песни хвалы. créer une chanson d'adoration. О, Господь, мы поклоняемся Oh Тебе. Seigneur, nous t'adorons. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Ибо вера – это есть осуществление ожидаемого. Et la foi, c'est l'espérance en ce que nous attendions voir. Осуществление, осуществление. C'est l'espérance de ce que nous attendions. Вера – это есть осуществление. Оно осуществляется в мире материальном. La foi se manifeste et ça tombe matériellement dans le monde. Вера La foi, – это осуществление. c'est l'assurance. Другими словами, то, что не было видимо, оно теперь становится видимым. En d'autres mots, ce qui n'était pas visible devient visible. То, что раньше, Боже, мы не видели в этом мире, мы притягиваем это из мира духовного и мы приносим в мире материальном. Et ce que nous n'avons pas vu dans ce monde, nous amenons cela du monde spirituel au monde physique. Господь, благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Господь, благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Господь, благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Господь, благодарим Тебя. Seigneur, nous te Что remercions. мы живем верою, Et прежде que всего. nous vivons par la foi. Подними веру в народа Твоего, Господь. Où élève le niveau de foi dans ton peuple. Пусть Твой народ, Que ton peuple, мы начнем верить в Твое Слово. que nous commençons à croire dans ta parole. Мы начнем, Господь, верить в обещания Твои, которые да и аминь. Et que nous commençons à croire à tes promesses qui sont oui et amen. Не только петь, что все Твои обещания да аминь, но, Господь, верить и действовать соответствующим образом. Et pas juste chanter que tes promesses sont oui et amen, mais plutôt croire en cela et agir par rapport à cela. Ибо Ты верен вовеки, Ты верен всегда. Parce que tu es fidèle à l'éternité, tu es toujours fidèle. Благодарим Тебя, Господь Nous Иисус. te remercions, Seigneur Jésus. Благодарим Тебя, Иисус. Nous te remercions, Пусть Jésus. страх отступает прямо сейчас. Et que la peur quitte maintenant. Пусть дух страха отступает прямо сейчас в любой сфере. Мы изгоняем всякий страх на этом месте. Et que tout l'esprit de crainte quitte maintenant tout l'esprit de notre vie maintenant. Всякий страх на этом месте Et прямо nous сейчас. détruisons toute crainte. Мы берем власть во имя Иисуса Христа. Nous avons le pouvoir, nous prenons le Мы pouvoir говорим, au nom de страх, Jésus. тебе нету места здесь. Nous disons la peur, tu n'as pas Мы la говорим, place. страх, тебе нету места в наших сердцах. La peur, tu n'as pas la Страх, place тебе dans нету nos места в cœurs. нашей церкви. La peur, В tu n'as pas наших la place домах. dans notre église, dans nos maisons. Тебе нету места в нас. Tu n'as pas une Ибо мы place en nous. приняли духа Parce усыновления. que nous avons Мы не reçu приняли духа le рабства. Fils. Nous avons Мы не pris приняли духа страха. Nous n'avons pas Чтобы reçu ходить нам в l'esprit de peur. рабстве. Pour que nous Чтобы marchions жить dans нам в l'esclavage. рабстве. Pour que nous marchions Нет, vivement. Non. нет, Non. нет. Non. Мы приняли духа усыновления. Nous avons Мы reçu приняли l'Esprit de духа Dieu. усыновления. Nous avons reçu Мы приняли l'Esprit qui nous духа appelle. силы, Nous avons духа reçu любви, l'Esprit de духа l'amour. целомудрия. Мы L'Esprit de приняли дух, l'intelligence. Nous тот avons же reçu самый l'Esprit. дух, которым Иисус Навин воевал. Мы L'Esprit приняли avec дух, lequel дух, Jésus дух, avait дух combattu. завоевателя, дух Le победителей. combattant. Господь Бог, L'Esprit мы de приняли ceux qui ont la дух victoire. победителей. Nous avons reçu Мы l'Esprit приняли de la дух victoire. победителей. Nous avons reçu Мы l'Esprit de la победители. victoire. Nous Мы sommes не des victorieux. проигравшие. Nous ne sommes pas ceux qui Мы perdent. не проигравшие. Nous ne sommes pas ceux qui Мы perdent. победители. Nous sommes des victorieux. Наша победа, Notre victoire. она в нем, Elle est en она elle. во Христе Elle est en Иисусе. Jésus-Christ. Наша победа, Notre victoire. она во Христе, Elle est sur la она в croix. Боге, Elle est en она Dieu. в имени Elle est Иисуса dans le nom de Христа Jésus-Christ. из Назарета. De Nazareth. Наша победа в Боге, Notre victoire наша est en победа Dieu. во Христе, Notre наша victoire est en победа Christ. во Христе. Notre victoire est en Christ. Как бы ни поднимался враг Peu importe comment l'ennemi va под s'élever, именем страха, au travers de l'esprit de crainte, мы говорим прямо сейчас, disons maintenant même что именем нашего Господа, qu'au nom de notre Seigneur, именем нашего Господа, au nom de notre Seigneur, мы говорим страх, nous disons esprit de ты peur не одолеешь никого. et tu ne pourras pas avoir la place, tu es Strach. contre personne. La peur, Страх
la peur, la crainte, мы идем против Тебя. nous marchons contre toi. Этот дух, который сковывает людей, мы говорим Тебе нет. Et cet esprit qui effraie les gens, nous disons non. Ибо мы приняли в нас другой дух. Parce que nous avons reçu en nous un autre esprit. Мы приняли другой дух. Nous avons reçu un autre esprit. В нас тот же самый дух, который воскресил Иисуса из мертвых. En nous, nous avons le même esprit qui a ressuscité Jésus-Christ des У morts. нас дух Отца. Nous avons l'esprit du Père. Благодарим Тебя, Nous te remercions. что мы являемся победителями во Христе Иисусе. Et que nous sommes des victorieux en Jésus-Christ. Благодарим, Nous te remercions. что любовь, Que l'amour никогда ne не peut, терпит поражения. ne peut jamais être combattu. Любовь L'amour никогда ne peut jamais не терпит поражения. perdre le combat. Любовь L'amour никогда ne peut jamais не терпит поражения. perdre le combat. Любовь L'amour никогда ne peut jamais не терпит поражения. perdre le combat. Благодарим, Nous что remercions эта любовь, que cet amour которая никогда не терпит поражения, она излита в сердцах наших Духом Святым. et cet amour qui ne peut jamais avoir été combattu, elle a été déversée en nous par l'Esprit. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Аллилуйя. Аллилуйя. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Победители. Amen. Victorieux. Amen. Alléluia. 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 Amen, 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 amen. amen, Дайте amen. Богу больше славы. Acclamons, Мы можем acclamons, дать больше donnons-lui la славы. gloire. Donnez la gloire au Seigneur. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Наше Dieu. прославление. Большое спасибо. Пусть Бог вас благословит. Спасибо большое. Un grand merci que le Seigneur Присаживайтесь, bénisse. пожалуйста. Пусть Бог нас всех да благословит. Et asseyez-vous, que le Seigneur nous bénisse tous. Амен, амен. Бог благ. Амен. Dieu est bon. На самом деле, любовь никогда не терпит поражения. Le beau et l'amour ne peut jamais être combattu ou bien perdre le combat. Любовь всегда побеждает. L'amour vainc toujours. Амен. Amen. Любовь побеждает. Амен. L'amour vainc toujours. Любовь всегда побеждает. L'amour vainc toujours. Кто верит в это? Qui croit en cela? Потому что Бог есть любовь. Parce que Dieu est amour. Бог есть любовь. Dieu est amour. Бог всегда побеждает. Dieu vainc toujours. Любовь всегда побеждает. L'amour vainc toujours. Там, где по-настоящему есть любовь, Là какая où бы ни en была réalité ситуация, il y a l'amour, любовь победит. Peu importe la situation, l'amour aura toujours la victoire. Амен. Амен. Там, где есть любовь, Là où il y a там l'amour, всегда есть победа. là-bas, il y a toujours la victoire. Поэтому любовь – это очень важно, чтобы мы понимали, это очень важная тема. Voilà pourquoi nous devons comprendre que l'amour est un thème très important, Чтобы мы понимали, что Бог есть любовь, que nous comprenons que Dieu est amour и любовь всегда et побеждает. que l'amour a toujours la victoire, vainc toujours. Знаете, Библия говорит нам, La Bible nous déclare, и мы часто об этом говорим, et souvent nous parlons de cela, и это правильно все. et c'est très juste que nous Верой parlons de мы побеждаем всегда. ça. Et que nous avons la victoire par la foi. Верой мы побеждаем. Et dans la foi, nous avons toujours la victoire. Но когда мы читаем внимательно Et Библию, quand nous lisons attentivement la Bible, вера, она оскудевает. et que la foi, elle s'affaiblit, Мы можем терпеть кораблекрушение в вере. nous pouvons avoir une catastrophe dans la foi. Библия говорит об этом. La Bible parle de cela. Вера ослабевает, где вера твоя. То есть вера, она даже в какой-то момент, как бы ее нету, как бы. La foi s'affaiblit. Où est ta foi? À un certain moment, tu as l'impression que tu n'as plus de foi. Но любовь Mais l'amour, всегда побеждает. elle vainc toujours. Аминь. Amen. Любовь всегда побеждает. L'amour vainc toujours. Elle a toujours la victoire. Поэтому нам важно Voilà pourquoi il est important pour nous осознавать и понимать, de reconnaître et de comprendre что Бог есть любовь. И нам нужно больше и больше вникать в Бога, вникать в любви Божьей. et nous devons comprendre que Dieu est amour et nous devons de plus en plus nous connecter à lui pour comprendre que Dieu est amour et avoir cet amour. Аминь. Amen. Бог есть любовь. Dieu est amour
Конечно, будет время тоже искать, пастор, что у тебя такое, Бог есть любовь, то есть, ну, нет греха, нету, как, больше у тебя больше нету темы, только Бог есть любовь. Quoi, tu dis quoi, parce que tu n'as plus de thème, on passe au mot de l'amour, de Dieu, Dieu est amour, quoi, il n'y a plus de thème ou quoi? Самая главная тема Библии – это Бог есть любовь. Le thème central de la Bible est que Dieu est amour. Amen. Amen. Это то, что мы должны... Библия тоже говорит тоже о грехе, конечно. Dans la Bible, on parle également du péché, bien sûr. Но на что ты свой фокус держишь, то и будешь иметь. Et là où tu mets ton focus, c'est là où il n'y en a pas. Если будешь фокус на то, что Бог есть любовь, и вот любовь Божья, она тебя притягивает, то ты будешь иметь. Если мы будем больше, как сказать, фокусироваться на грех, мы будем это иметь. Тут просто все. Si tu vas te focaliser sur l'amour de Dieu et que cet amour va t'attirer, tu vas l'avoir. Mais si tu vas focaliser sur le péché, c'est ce que tu vas avoir également. Amen. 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 Поэтому центральная тема Библии от начала до конца это любовь Божья. Voilà pourquoi le thème central dans la Bible, du début jusqu'à la fin, c'est l'amour de Dieu. Даже когда мы видим иногда, как бы несправедливо, как это так Бог так поступил, как это он потоп, такой извел на землю, как так столько умерли. Но извините, это была его любовь, чтобы спасти людей, и он дал шанс. Et même quand nous voyons par rapport à notre compréhension qu'il y a eu une injustice, qu'il y a des gens qui sont décédés, qu'il y a eu le déluge, c'était en fait le plan de Dieu par amour pour sauver. Amen. Это было, чтобы спасти людей. C'était pour sauver les Чтобы humains. спасти человечество. Et c'était pour sauver И l'humanité. то Et voilà encore. было время достаточно, Il y avait assez de temps чтобы любой человек мог согласиться принять то, что Бог говорил. et pour que n'importe quelle personne puisse s'accorder et recevoir ce que Dieu disait. Поэтому, дорогой, как я уже говорил в несколько собраний, Voilà. даже если ты сильно много вещей не вспомнишь, Comme je l'ai dit déjà, ça fait beaucoup de différents cultes, même si tu n'as pas retenu toutes ces choses-là, важно, чтобы ты знал, il est important что que tu saches Бог есть любовь, que Dieu est и amour что Он по-настоящему любит тебя. et qu'il t'aime en réalité. И это вопреки того, как ты себе или как я могу себя чувствовать. Et cela, peu importe comment je me sens. Его любовь, она безусловно, то, что сегодня Оксана говорила в начале собрания, это любовь агапе. Et l'amour de Dieu est sans condition, comme disait la sœur au début du culte, c'est l'amour qu'on appelle agapé. И нам нужно больше и больше нуждаться именно в понимании этой любви. Et nous avons besoin de plus en plus de chercher à comprendre cet amour. И как я всегда говорю, Et comme je le dis toujours, мы всегда должны быть сбалансированными христианами. Всегда. nous devons être des chrétiens qui sont balancés. Всегда это очень важно. C'est très, très, très important. Аминь. Amen. Бог любит нас. Dieu nous aime. И хотя ему не всегда нравится то, что мы делаем, он любит нас. Вот это разные понимания. Bien qu'il n'aime pas toujours ce que nous faisons, mais il nous aime. Ça, c'est différentes manières de comprendre les choses également. Ему не всегда нравится то, что мы делаем, Il n'aime pas toujours ce que nous faisons, но он любит нас. mais il nous aime. Аминь. Amen. Хорошо. Центральное место из нашей темы это 1 Иоанна 4, 9. Мы уже давно возвращаемся к Le этому месту Писания. passage central de notre thème, c'est le premier épître de Jean, le chapitre 4, le verset 9. Я читаю. Je lis. Любовь Божья к нам открылась в том, что Бог послал в мир единородного Сына Своего, чтобы мы получили жизнь через Него. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостивление за грехи наши. Аминь. L'amour de Dieu a été manifesté envers nous, en ce que Dieu a envoyé son Fils unique dans le monde, afin que nous vivons. Et cet amour consiste non point à ce que nous avons aimé Dieu, mais en ce qu'il nous a aimés et a envoyé son Fils comme victime expiatoire pour nos péchés. Amen. Итак, Et voilà. написано здесь, Il est écrit ici, любовь Божья к нам открылась. l'amour de Dieu envers nous s'est manifesté. Вот это всегда важно, мы понимали, значит, некоторые слова, они являются ключевыми.
C'est très important que nous comprenions certains mots parce qu'il y a certains mots qui sont des mots-clés. Любов Божья открылась к нам. C'est-à-dire que l'amour de Dieu s'est manifesté envers nous. Другими словами, даже если бы эта любовь к нам бы не открылась, Бог всегда оставалась, Он всегда любовь. Просто она открылась к нам. Même si cet amour ne s'était pas manifesté envers nous, Dieu allait toujours demeurer amour. Mais cet amour s'est manifesté envers nous. То есть до этого проявления Avant cet accomplissement, Он всегда любовь. il est toujours amour. Теперь эта любовь открылась. Maintenant, cet amour s'est manifesté envers nous. То есть как бы Бог решил обнародовать свою любовь. C'est-à-dire que Dieu a décidé de révéler cet amour. И каким путем? Et quel chemin il a pris pour le faire? И Библия говорит нам, Et la Bible nous déclare, Он послал в мир единородного Сына Своего. il a envoyé dans le monde son Fils unique. Почему же Он решил показать людям свою любовь и тем самым послать своего Сына на землю? Pourquoi il a décidé de révéler son amour et envoyer son Fils pour le manifester? Причина тому написана в Римлянам 3 главу с 10 стиха. La raison pour cela, il est écrit dans le livre de Romains, le chapitre 3, С 10 стиха. à partir du verset 10. Написано такие слова. Il est écrit ces mots. Нет праведного ни одного разумного, никто не ищет Бога. Все отвернулись от Бога. Все негодны, никто не творит добра. Ни один человек. Selon qu'il est écrit, il n'y a point de juste, pas même un seul. Nul n'est intelligent, nul ne cherche Dieu. Tous se sont égarés, tous se sont pervertis. То есть мы видим тут состояние человечества. Et nous voyons ici dans quelle situation se trouve l'humanité Что все в грехах, et que tous sont dans le péché и никто не ищет Бога, et personne ne recherche Dieu никто не творит добро. et personne ne fait ce qui est bon. Я, конечно, понимаю, что мы можем себе задать вопрос, неужели вообще никто там даже никому не помогал, ну никак это так. Je comprends que nous pouvons nous poser des questions. Quoi, il n'y a pas quelqu'un là-bas qui pourrait faire quelque chose de bon et aider quelqu'un? Потому что с точки зрения Библии, Selon la Bible, я не говорю с точки зрения как мы, как люди, je ne dis pas selon nous comme les humains, когда вещи соделаны не в Боге, очень часто там есть наше «я», которое мы ищем где-то своего «я». et quand les choses ne sont pas accomplies là où il y a Dieu, souvent il y a notre moi qui est là et que nous recherchons. И если вы сегодня обратили внимание, когда Оксана говорит, она говорит в такой момент, что есть любовь, допустим, филио, где как дружественная. Si vous avez fait attention, quand notre sœur Aksana a parlé, elle a dit qu'il y a l'amour philéo, là où là. Знаете, это, ну, как дружественное и так далее. Но, знаете, и то, даже между друзьями, я понимаю так, что я могу рассчитывать на моего друга. Et quand on parle de l'amour de philéo, c'est l'amour entre les amis. Et elle a dit ceci que je comprends cela, que je peux faire attendre quelque chose de mon ami. Вы понимаете, то есть, почему иногда, если у нас что-то случается, Pourquoi quand il y a quelque chose qui nous arrive, соседи не помогли, допустим, les voisins n'ont pas aidé, какие-то там, ну, через 3 улицы никто не пришел помогать, les voisins d'après 3 ruelles ne sont pas venus pour aider, но какой-то друг, mais un ami который знал об этом, qui connaissait la situation не пришел. n'est pas venu. Почему мы обижаемся на него? Pourquoi on se fâche contre lui? Ну, вы скажете, пастор, я не обижаюсь, хорошо. Tu dis pas que moi je me fâche pas, je ne Я m'énerve pas. обижаюсь, хорошо. Ok, moi je m'énerve. Почему? Pourquoi? Я могу себе позволить не обидеться на него. Pourquoi je peux me permettre Может, cela? хорошо, обидеться будет слишком громкое слово, но немножко как... Ну, из этой серии, да, ну, была ложка, вы пришли домой к нам в гости, вот, ложка пропала, да, искали, ложку, ну, не нашли ложку, пока все там были. Потом разошлись.
Все там искали у себя и в сумке, и в чемодане, в туфлях уже начали искать эту ложку, не нашли. Все ушли с чувством таким, знаете, ну, как сказать, ну, как бы подозреваемые, все подозреваемые. И потом другой раз вы эту ложку находите. Да, мы нашли ложку, но все равно, как называется, осадок. Вот, какой-то осадок все равно остается. Вот какой-то другой, да, я понимаю, но какой-то осадок. Почему? C'est dans l'histoire comme si vous êtes venu me voir, vous êtes venu en visite et il y a la cuillère qui s'est perdue. On a cherché partout, on n'a pas retrouvé cette cuillère. Tout le monde est reparti. Et par la suite, on a retrouvé la cuillère, mais il y a quand même quelque chose qui est demeuré au niveau du cœur que la cuillère avait perdu. Хотя я не обиделся, да, как говорится, не обиделся, но Bien que je ne me suis pas énervé, je ne suis pas fâché, ну как-то, mais c'est comme s'il y a quelque chose qui est resté sur mon cœur. почему? Pourquoi? Ну потому что где-то в подсознании Peut-être parce que quelque part dans le subconscient, я ожидаю, je m'attends что друг точно он придет, et que mon ami viendra certainement. он поможет. Il va m'aider. Может быть, он не решит все, Peut-être il ne va pas но, по крайней résoudre мере, он каким-то образом он проявит себя. d'une façon ou d'une autre, il va quand même se révéler. Поэтому даже любовь филия, я говорю, да, филия, который она все равно есть там элемент, ну, как сказать, как-то выгода себе, каким-то образом есть. Voilà pourquoi l'amour qu'on appelle l'amour philéo, qui est l'amour entre des amis, a toujours des éléments qui font que c'est bon pour moi. Но любовь Божья, Mais l'amour de Dieu, к которой мы должны стремиться, auquel nous devons se conformer, она безусловна. elle est sans condition. Как раз она и не ожидает. Et elle est de cet amour qui n'attend pas quelque chose de toi. Но всегда такие вещи я балансирую, Et поймите ces правильно. choses comme ça, je balance toujours, comprenez Если très ты bien. друг, Mais si tu es ami, не говорю, что у меня любовь агапе, ты ничего не ожидай. tu dis que je n'ai pas l'amour agape, ça veut dire que tu n'attends rien. То есть мы должны давать максимум, как друзья, своим. Et nous devons donner le maximum que des amis à ses amis. Но я просто показываю, Je suis seulement en train de montrer что Божья любовь, она безусловна. que l'amour de Dieu est sans condition. И когда человек в состоянии греха, как мы сегодня только прочитали с вами, Et quand la personne était dans le péché, comme nous avons lu, Бог увидел это состояние, Dieu a vu cette condition. хотя, возможно, по-человечески люди творили добро, но Бог говорит, его вердикт, что никто не творит добро. Хотя по-человечески, я же думаю, там какой-то молодой человек, он помогает там какой-то бабушке там переходить дорогу, или как, все равно какие-то жесты были сделаны. Et bien que selon la compréhension humaine, il s'est entretenu, il y avait quelque chose qui était bon, il y avait un jeune homme qui pouvait aider une mère, mais Dieu a dit qu'ils ne font rien de bon. Вердикт Бога был таким, Le verdict de Dieu était что celui-là, никто не делает добро. que personne n'accomplit ce qui est juste. Потому что на самом деле наши действия, они должны как бы проходить через призму наших взаимоотношений с Богом. Parce que nos actions doivent passer par le prisme de notre relation avec Dieu. И когда Бог увидел эту Et quand ситуацию, Dieu a vu cette Он situation, предпринял действия. il a pris des actes. И действие, которое Он предпринял, Et это les Иоанна actes- 3,16. Les actes qu'il a pris, c'est le livre de Jean, le chapitre 3 et le verset 16. То есть Бог настолько возлюбил мир, Dieu a tellement aimé le monde что Он отдал Сына Своего Единородного, qu'il a donné son Fils unique дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. afin que qui croit en lui ne puisse pas périr, mais qu'il ait la vie éternelle. Бог возлюбил мир. Dieu a aimé le monde. В этот мир Dans ce monde, как раз и мы с вами находимся или же накались до уверования. et nous, comme vous, nous sommes à l'intérieur, ou bien nous étions là-bas avant que nous avons donné notre vie au И Seigneur. мы должны понимать следующее, Et nous devons comprendre ce qui suit. как об этом сказал один немецкий такой служитель. Comme l'a déclaré un serviteur allemand, Бог не враг своим врагам. Dieu n'est pas l'ennemi de ses ennemis. Аминь. Amen. Бог не враг своим врагам. Dieu n'est pas l'ennemi de ses ennemis. Библия говорит нам, что мы раньше были во вражде с Богом. La Bible déclare qu'avant, nous étions comme ceux qui étaient contre Dieu. Но так как Бог не враг своим врагам,
Comme Dieu n'est pas l'ennemi de ses ennemis, on полюбил всех, он возлюбил всех. et il a aimé tout le monde. И он мог взять любой путь, как эту любовь доказать. Il pouvait prendre n'importe quel chemin pour démontrer cet amour. Но Бог решил не просто показать свою любовь. Он решил, он принял решение решить проблему. Dieu a pris la décision pas juste de montrer son amour, mais plutôt de résoudre le problème. Вы помните историю Вартимея? Vous vous rappelez de l'histoire de Bartimée, Слепой, который выносили и который постоянно там просил милостины. l'aveugle qu'on amenait toujours qui demandait les aumônes qu'on l'aide. По-человечески, понятно, если взять по-человечески, как мы с вами, мы бы сказали, надо помочь человеку, надо сказать ему любовь, ему деньги нужны, давайте, кто там имеет ящик, давайте оттуда вытащим там какую-то сумму, дадим, потому что он же просил милостины. Et selon la compréhension humaine, on aurait pu dire, si une personne aveugle, il a besoin de l'aide, prenons de l'argent qui est dans le coffre et puis on va le lui donner. И когда позвали Вартимея к Иисусу Христу, Et quand on a appelé Bartimée vers Jésus, когда привели его, вернее, quand on l'a mené plutôt vers Jésus, Иисус спрашивал, Jésus a posé la question, чего ты хочешь? qu'est-ce que tu veux? Но мы с вами, возможно, подумали бы, ну, он издевается. Vous et moi, peut-être, on pouvait penser qu'il est en train de se moquer ou quoi. Неужели не видно, чего он же и так орет там, то есть, милость дайте, пожалуйста, кто-нибудь дайте что-нибудь. Pourquoi? On ne voit pas sa condition, bien que lui, il a écrit déjà qu'il donne-moi un peu de l'aide. Иисус не стал ему давать милостины. Jésus ne lui a pas donné de l'aide que lui demandait comme de l'argent. Иисус стал решать проблему. Jésus a commencé à résoudre le problème. Аминь. Amen. Он просил милостины. Il demandait de l'aide, qu'on lui donne quelque chose. Но проблема была в том, что он был слепым. Le problème était qu'il était aveugle. Иисус не отреагировал на его просьбы. Jésus n'a pas réagi à sa demande. Возможно, в то время люди ходили, Peut-être en ce temps que les gens marchaient, как мы прочитали здесь, comme в nous avons Римлянам. lu ici dans le livre de Romains. Но Бог знал. Mais Dieu savait. Он мог любовь показать тем, что я не знаю, как бы, ну, как ангели там бросали бы мясо, как в Ветхом Завете, там, как манна падала с неба. Бог мог все это делать. Dieu peut démontrer de n'importe quelle manière, comme dans l'Ancien Testament, qui tombait du ciel, ou bien les anges vont jeter peut-être l'avion. Бог решил не просто показать любовь, Dieu a décidé pas juste de montrer l'amour, но решить mais résoudre проблему. le problème. Аминь. Amen. Он просто, потому так как Адам, первый Адам уже отдал власть, из-за этой причины все, весь мир находится в грехах, то я могу показать мою любовь различными путями. Et comme le premier Adam avait donné le pouvoir et que tout le monde est dans le péché, je peux résoudre ce problème de différentes manières. Я могу показать свою любовь различными путями. Je peux révéler mon amour de différentes manières. Но Бог решил, он принял такой как бы подход, чтобы именно не просто показать, я хочу решить в то же самое время проблемы, которые есть. Et Dieu a pris la décision pas juste de montrer, mais plutôt de résoudre le problème qu'il y a. Потому что проблема была именно грех. Parce que le problème, c'était le péché. И написано, что Бог послал Сына, Il est écrit que Dieu a envoyé son Fils, который стал жертвою. et qui est devenu celui qui devait mourir pour tout le monde. Потому что Библия говорит, что без пролития крови не бывает прощения. Parce que la Bible déclare sans l'effusion du sang, il n'y a pas de pardon. Это был Ветхий Завет. C'était l'Ancien Testament. Аминь. Amen. Без пролития крови не бывает прощения. Sans l'effusion du sang, il n'y a pas de pardon. Даже когда первые люди, они согрешили, Même comme les premiers humains, ils ont péché, Каин и Авель, Abel et Caïn, мы знаем эту историю, nous connaissons cette histoire. мы знаем, что Бог потом из животного сделал, из шкуры животного. Et nous savions que du cuir de l'animal, Dieu leur a confesté les habits. Потому что, образно говоря,
C'est-à-dire qu'en disant par image, нужно было животное принести в жертву. il fallait sacrifier un animal. Поэтому самая первая жертва, которую делал, не человек сделал, а Бог сделал жертву. Voilà pourquoi le premier sacrifice qui a été accompli, ce n'est pas l'homme qui l'a fait, mais c'est Dieu qui a fait ce sacrifice. Он, животное взял, Il a pris l'animal, шкуру, и шкуру одел человека. il a pris son cuir et il a fait confesser un habit pour l'homme. И мы должны понимать, что в то время не были такие костюмы, как у тебя, как у меня. Et nous devons comprendre qu'en ce temps, il n'y avait pas de costumes comme chez toi ou Поэтому chez moi. фактически человек, конечно, я там не был, Bien sûr qu'on peut dire, bon, moi je n'étais pas là-bas. и вы не были тоже. И вы aussi, вы на меня так n'étiez не pas là-bas. смотрите. И вы тоже не были там. Vous aussi, vous n'étiez pas là-bas. Но из того, чтобы показать путь искупления, C'est juste pour montrer le chemin que Dieu a pris. почему в будущем потом кровь? Pourquoi par la suite on parlait du sang, du sang, du sang? Потому что Бог взял эту одежду, Parce que Dieu a pris cet habit Он одел на человека. et il a mis sur l'homme. То есть кровь прикасалась к человеку, кровь покрывала, тело, там майки не были, там, вот, не футболки, там, чтобы вдруг... Bon, Amen. le sang avait le contact avec le corps humain de la personne qui mettait cet habit qui a été fait de l'animal. Les gens n'avaient pas les t-shirts sous. Поэтому, начиная с того момента, мы видим, что там, где есть нарушение, преступление, там кровь помогает. Et voilà pourquoi, commençant en ce temps, nous avons compris que quand il y a eu quelque chose qui n'a pas été fait comme il fallait, il faut qu'il y ait l'effusion du sang. Поэтому, соответственно, в Ветхом Завете мы видим, что когда грех есть, всегда были жертвы, люди приносили, и кровь проливалась. Voilà pourquoi, par conséquent, nous avons vu dans l'Ancien Testament, quand il y avait le péché, il y avait toujours un sacrifice qui a été fait et il y avait l'effusion du sang. И когда весь мир по грязь во зле, Et quand tout le monde est rentré dans le mal, Бог в своей любви, Dieu, dans son amour, который Он мог проявить различными путями, qui pouvait révéler de différentes manières, принял a décidé такое постановление, как однажды решить проблему, которая постоянно вызывает это состояние в обществе. et il a décidé cette fois-ci de résoudre ce problème qui fait à ce que tout le monde se trouve dans cette condition. Потому что Ветхий Завет говорит нам, что Parce que l'Ancien Testament nous dit, когда люди согрешали или et quand грешили, les humains péchaient, кровь овнов и животных, оно не стирало, оно становилось слоем, оно как бы прикрывало. et le sang des animaux qui étaient sacrifiés, elle ne faisait pas, mais elle faisait comme si elle devenait des niveaux de sang. Она прикрывала грех. Elle était là seulement pour renfermer le péché. И это помогало людям жить еще до следующего года. Et ça permettait à des gens de vivre jusqu'à l'année prochaine. И следующий год опять первосвященник брал все, что нужно, приходил и так далее. То есть оно, как сказать, повторялось из года в год. Et au Nouvel An, le sacrificateur prenait encore le sacrifice pour amener le sang et cela se répétait d'année en année. Бог в своей любви Dieu, dans son amour, решил послать Сына, il a décidé d'envoyer son Fils. чтобы Его Сын стал теперь заместителем, то есть вместо того, чтобы приносили каждый день, там, каждый год, там, бараны, все остальное, чтобы Иисус раз и навсегда заплатил за всех. Et Dieu, dans son amour, a décidé d'envoyer son Fils, qu'à la place qu'on puisse mettre les animaux, on puisse les tuer, et que Jésus puisse payer le prix une fois pour toutes. Поэтому Бог написано, что Он послал Сына Своего Единородного, Voilà pourquoi il est écrit que Dieu a envoyé son Fils unique чтобы Он умер. pour qu'il puisse mourir sur la croix. Он умирает для того, чтобы мы с тобой не погибли. Et il est mort pour que vous et moi, on ne puisse pas mourir. И этим Et de cette façon, Бог показал
ili je как написано в других местах, доказал свою любовь. Et en d'autres façons, comme si Dieu a montré, comme il est écrit dans d'autres mots, il a démontré son amour. Другими словами, En d'autres mots, любовь, l'amour оно est- доказывается. se démontre. Если сам Бог, ему пришлось доказать, или же, он есть любовь, мы знаем, но он показал, или же доказывает свою любовь к нам. То есть он показал на практике тем, что он что-то сделал. Et sur lui-même, Dieu qui est amour, il a démontré l'amour, il a montré l'amour par la pratique. Это игра слов, возможно. Certainement, c'est un jeu de mots. Добрые дела не всегда означает доказательство любви. Но любовь всегда доказывается. Les bonnes œuvres ne sont pas toujours la démonstration de l'amour, mais l'amour se démontre toujours. Я могу тебе сделать доброе дело, Je peux faire de bonnes choses pour toi но потому что parce que я, возможно, на что-то рассчитываю взамен. Возможно, не сейчас, возможно, в будущем. certainement je t'accomplis de bonnes œuvres, peut-être je m'attends à quelque chose, pas maintenant, peut-être dans le futur. Это доброе дело, да, это доброе дело. Ce sont des bonnes œuvres. Люблю ли я тебя? Потому что я сделал это нет. Я просто на себя рассчитал. Но, извини, на работе иногда твоего начальника, у него день рождения, какой-то хороший подарок даешь ему. Ты его как еле-еле терпишь иногда. Et est-ce que je t'aime? Non, je te le fais parce que je m'attends à quelque chose. Chez toi au travail, quand ton directeur a son anniversaire, que tu achètes le cadeau, tu lui amènes ça. Est-ce que tu l'aimes vraiment ou bien c'est parce que tu t'attends à quelque chose? Возможно, ты любишь, я не Peut-être говорю, que что tu ты не l'aimes, hein. любишь. Je ne dis pas que tu l'aimes pas. Но Mais иногда мы делаем чисто, потому что это мы так воспитаны, потому что это начальство, положение. И иногда потому что, ну как-то подарок, знаете, даже в притче написано, что подарок, он смягчает сердце царя. et souvent nous le faisons parce que nous sommes éduqués, parce qu'il faut honorer celui qui est supérieur à toi. Mais comme la Bible déclare dans le proverbe, le cadeau ouvre la porte, touche le cœur du roi. Но в то же самое время ты можешь из-за своей любви тоже ему что подарить. En ce même temps, tu peux également de ton amour lui faire cadeau de quelque chose. Тут сложно увидеть. Et ici, c'est difficile de distinguer. Об этом знает кто? Бог и ты. Et en cela, ne connaît que Dieu et toi. Амин. Amen. То есть только Бог знает об этом, и ты знаешь об этом. Почему? Il n'y a que Dieu qui connaît cela et toi aussi. Pourquoi? Итак, Et voilà. Римлянам 5 главу, Le livre de Romains, le chapitre 5, с 6 стиха по à 10 partir du читаю. verset 6, Написаны такие слова. il est écrit ces mots. Ибо Христос, когда мы были немощны, в определенное время умер за нечестивых. Ибо едва ли кто умрет за праведника, разве за благодетеля? Может быть, кто и решится умереть. Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. Посему, тем более ныне, будучи оправданы кровью Его, я хочу обратить внимание, будучи оправданы кровью Его, если вы смотрите внимательно, написано здесь, спасемся им от гнева. Ибо если, будучи врагами, мы примирились с Богом смертью Сына Его, то тем более, примирившись, спасемся жизнью Его. Аминь. Amen. Le livre de Romains, le chapitre 5, le verset 6 au verset 10. Car lorsque nous étions encore sans force, Christ, au temps marqué, est mort pour des impies. À peine mourrait-on pour un juste. Quelqu'un peut-être mourrait-il pour un homme de bien. Mais Dieu prouve son amour envers nous, en ce que lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. À plus forte raison donc, maintenant que nous sommes justifiés, je répète, justifiés par son sang, serons-nous sauvés par lui de la colère. Car si, lorsque nous étions ennemis, nous avons été réconciliés avec Dieu par la mort de son Fils, à plus forte raison, étant réconciliés, serons-nous sauvés par sa vie. Amen. Итак, Et voilà, Бог, написано здесь, il est écrit ici, свою любовь к нам доказывает. Dieu a
démontrer, à manifester son amour envers nous. Знаете, любовь Божья, которая агапе, она доказывается. L'amour de Dieu qui est agapé, elle se démontre. То есть она доказывается, Elle se démontre, простите, конкретными поступками. excusez-moi, par des actions concrètes. Она доказывается, Elle se démontre как, ну, действиями, так скажем. par des œuvres. И на что обратить ваше внимание, En quoi je veux В 9 attirer стихе votre attention au verset 9, написано, il est écrit, поэтому тем более ныне, будучи оправданы кровью его, смотрите, написано, спасемся. regardez, il est écrit, à plus forte raison donc, maintenant que nous sommes justifiés, il est écrit, nous serons sauvés. Извините, мы спасены или спасемся? Excusez-moi, est-ce que nous sommes sauvés ou nous serons sauvés? Поэтому, когда мы читаем Библию, Voilà pourquoi quand nous lisons la Bible, мы должны быть очень не избирать стихи, которые нам нравятся, на них просто стоят, ну, извините, тупо стоят на это и все. Нет. il ne faut pas juste prendre les versets que nous aimons et mettre l'accent là-dessus sans réflexion. Non, non. Я всегда говорю, мы должны иметь сбалансированный подход к Библии всегда. Je dis toujours que nous devons avoir une approche balancée dans la Bible. Я не могу брать только место из Ефесян, написано, что благодатью вы спасены. И Je ne все. peux pas juste prendre le passage qui dit dans Éphésiens, par la grâce vous êtes sauvés. И все. Et c'est fini. Благодатью вы спасены. Извините, Par la здесь grâce написано, vous êtes sauvés. мы спасемся Ici, il est écrit, nous serons sauvés жизнью Его. То есть, par sa когда vie. мы живем жизнь Христова, мы спасемся каждый день, когда мы живем Его жизнь. Et quand nous vivons la vie du Christ, nous sommes sauvés chaque jour. Это здесь сразу показывает, что один раз, однажды спасен навеки, нету этого. Ici, il est démontré qu'une fois sauvé ne veut pas dire que tu es éternellement Мы sauvé. спасемся. Nous serons sauvés. То есть, поймите, когда Бог по милости, Он, как сказать, как правильно, мы были в грехах, да, это сразу ад, гарантированно, без шансов. Et quand nous étions dans le péché, Dieu par son amour, bon, écoutez, c'est l'enfer, sans chance, nous étions dans l'enfer. Если кто-то тонет, Et s'il y a quelqu'un qui est en train de se noyer, он тонет. il se noie, И в это время et en ce temps, Костя, который умеет хорошо плавать, et Kos qui sait bien nager, нырнул, et il plonge dans l'eau, вытащил этого человека, который тонет, il fait sortir cette personne qui est en train de se noyer, вытащил его на берег. il le fait sortir sur la rive. Он спас его? Est-ce qu'il a sauvé? Ну, наверное, да. Bon, certainement oui. Правильно же? Oui, c'est Костя la vérité. молодец. C'est bon, Costa. Bravo. То есть, он спас его, потому что человек умирал уже. C'est-à-dire, il a sauvé parce que la personne était en train de se noyer, il mourait. Как вы думаете? Comment Костя спас pensez-vous? его, Костя поставили его на берег, он как бы, ну, вот. Costa l'a sauvé, il l'a pris, il l'a mené à la rive. Как только Костя отвернулся, Seulement Costa se retourne de lui. опять, La personne plonge encore dans l'eau. вы понимаете, в чем смысл? Vous comprenez de quoi je parle? Костя спас его. Costa l'a sauvé. Но теперь человек должен жить, Maintenant, la понимая, что я personne плавать особо не умею. doit vivre en comprenant que moi, je ne sais pas nager. То есть надо принимать меры или постоянно ходить со всеми омундированиями. Il faut prendre des mesures que si jamais je m'approche de l'eau, je dois avoir avec moi tout l'équipement qui ferait que je ne puisse pas me noyer. Вот приблизительно, то есть, да, когда Костя спас этого человека, он дал фактически этому человеку шанс жить дальше. Et quand Costa a sauvé cette personne, il lui a donné la chance de continuer à vivre. Но если этот человек, Et si cette personne, он не будет ценить то, что Костя сделал, il ne va pas valoriser ce que Costa a accompli pour lui, то, что он рискнул своей жизнью, как прыгнув там, нырнув в эту воду, et que Costa a risqué sa vie en plongeant dans l'eau pour aller le sauver, он говорит, да, ничего страшного, il dit, ah, mais peu я еще importe. тут буду. Moi aussi, je vais aller là-bas. Он рискует Il risque даже потерять того спасения, которое Костя ему уже совершил. même perdre le salut que Costa a fait qu'il a sauvé.
Napisana tam, Il est écrit là-bas, мы оправданы, nous sommes и justifiés мы спасемся. et nous serons sauvés. Смотрите, это 5, Regardez, Romains 5, 9. le chapitre 9, le Посему, verset 9. тем более ныне, будучи оправданы кровью Его, спасемся. À plus forte raison, donc, maintenant que nous sommes justifiés, nous serons sauvés. Мы спасемся им. Nous serons sauvés par lui. Теперь мне, Maintenant, moi, когда Костя меня спас, quand Kostya m'a sauvé, или же тебе скажу, Костя, пожалуйста, я тебе с тобой, тебе научи меня плавать и все. То есть, вот, теперь он, моя жизнь, теперь с ним привязана каким-то образом. Я знаю, что он точно, если я живу вокруг на острове, извините, потому что как надо купаться, что так или иначе, тогда все. Мне Костя очень нужен, значит. et si Kostya m'a sauvé, je vais marcher après lui pour lui dire Kostya, aide-moi. Si je vis dans une île, c'est-à-dire que ma vie est rattachée avec l'eau, je dois apprendre, lui dire Kostya, j'ai besoin de Kostya. Мы спасемся им. Et nous serons sauvés par lui. Теперь, другими словами, En когда d'autres мы mots, имеем эту возможность, et quand nous avons cette possibilité, теперь мы должны свою жизнь связать с ним, с тем, который вытащил нас. nous devons lier notre vie avec celui qui nous a fait sortir. Чтобы наше спасение было полным до конца. Et que notre salut soit complet jusqu'à la fin. И когда мы читаем дальше, стих 10, Et quand nous lisons le verset 10, «Ибо если, будучи врагами, мы примирились с Богом смертью Сына Его, то тем более, примирившись, спасемся жизнью Его». car si, Опять, спасемся. lorsque nous étions ennemis, nous avons été réconciliés avec Dieu par la mort de son Fils. À plus forte raison, étant réconciliés, serons-nous sauvés par sa vie. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, Et voilà. я говорю, та же самая Библия. Je dis, c'est la même Bible. Поэтому, как христиане, Voilà pourquoi, comme chrétien, не нужно брать, знаете, какой-то стих из Библии, из него один стих строит целую, как сказать, как правильно, учение на один стих. Нет, нет. Надо смотреть Библию, как сказать, в его, dans l'ensemble, contexte. в комплексе. Et voilà pourquoi, comme chrétien, on ne peut pas prendre un verset biblique et construire, bâtir un enseignement là-dessus. Nous devons toujours voir la Bible dans son général et dans le contexte. Бог поможет нам такие сложные темы, я тоже их буду затрагивать. Et Dieu va nous aider, même des thèmes difficiles, je vais les toucher. Я говорю, что 7-й год мы немножко пища, она будет менять. Je dis c'est la 7e année, même la nourriture, Потому nous что в allons наши changer. дни есть много учений, которые поднимаются. Parce qu'en nos temps, il y a beaucoup d'enseignements qui s'élèvent. Один из них Un de ces enseignements, написано в Библии, это в Библии написано об этом, что il est écrit dans la Bible. Иоанн пишет, что рожденный от Бога не делает греха. Ceux qui sont nés de Dieu ne commettent pas de péché. Вы читали об этом, да? Vous avez lu cela. На Библии, это в Библии написано. C'est écrit dans la Bible. Это Иоанн пишет об этом. C'est Jean qui écrit cela. А Яков пишет, Et Jacques écrit. все мы много согрешаем. Et nous tous, nous péchons beaucoup. Теперь как быть? Maintenant, comment vivre avec ça? Вы понимаете, вот, поэтому не беспокойтесь, мы это пройдем. Будет время, я буду учить, все будет хорошо. Tout va aller bien là. Je vais enseigner sur cela, ne vous en faites pas. Я просто показываю. Je suis seulement en train de montrer. Одна группа берет только что. Мы все согрешаем, поэтому, брат, ты не суди меня, ты что, ты без греха? Все, мы все согрешаем. Un groupe dit que nous tous, nous péchons. Frère, ne t'empêche, ne me juge pas, toi quoi. Tu ne pêches pas. Я живу как хочу, делаю все, что хочу. Что, ты что, без греха? Moi, je Все vis, je мы fais ce que je не просто veux. согрешаем, написано в Библии, много согрешаем. C'est pas juste tous pêchent, mais beaucoup pêchent. Написано, мы Comme все c'est écrit. много согрешаем. То есть, Nous не только tous, nous péchons я beaucoup. чуть-чуть, ты, наверное, много даже. Toi, tu dis non, moi un peu, toi peut-être beaucoup. А Иоанн говорит, есть теперь сторонники, которые только Иоанн, вот. Et il y a d'autres qui sont juste du côté des gens qui disent Это стих. ce verset. Рожден от Бога не грешит, не может делать греха. Celui qui est né de Dieu ne pêche pas et ne fait pas de péché.
И тот апостол, и тот апостол. Et l'autre, et que ce soit l'autre, ce sont des prophètes, Апостол. des apôtres. Надо вникнуть и понимать, что они имели в виду, говоря то, что они сказали. Il faut rentrer en cela et comprendre en profondeur de quoi il parlait. Поэтому церковь, я хочу, чтобы мы с вами росли. Я скажу так, что если мы хотим научиться, мы будем, Бог благословит нас, мы будем учиться. Voilà pourquoi, comme Église, nous devons grandir. Si nous voulons que le Seigneur nous bénisse, il va nous bénir. Я не претендую на какие-то такие таких, что там все знаю, все, но я вам скажу, что я постараюсь, чтобы мы были здравыми христианами. Et je ne prétends pas que je connais beaucoup, je connais tout ça, mais je veux faire un effort pour que nous soyons de bons chrétiens. Амин. Amen. Чтобы мы были такими христианами, которыми мы можем ответить, когда нам спрашивают о твоей вере. Et que nous soyons des chrétiens que nous puissions répondre si on nous pose la question par rapport à notre foi. Итак, Et voilà. Бог любит тебя, и Он Dieu любит меня. t'aime et Dieu m'aime. И Он любовь свою доказал. Et son amour, il a manifesté envers nous. Когда мы читаем эти стихи, Et quand nous lisons ces versets, суть не только в том, чтобы мы теперь радовались, что Бог доказал свою любовь ко мне. et l'important, ce n'est pas que Dieu être content parce que Dieu a démontré son amour envers moi. Суть в том, что теперь эта любовь, она во мне излита. Теперь я должен проявлять также эту любовь к другим. L'essence est que cet amour a été déversé en moi et moi, je dois maintenant le démontrer ou bien le montrer à d'autres. Если Бог, который является любовью, Он свою любовь доказывал, Et si Dieu, qui est lui-même amour, a démontré son amour, то ты, я, мы вместе, Toi, которым moi, Бог nous. излил эту любовь, que Dieu a déversé cet amour, как же мы хотим, чтобы те, которые вокруг нас, они стали чародеями или гадателями, гадали об этой любви. et comment nous voulons que ceux qui sont autour de nous soient des gens qui vont... Они просто гадали, то есть, другими словами, нам нужно с вами так же, как и Бог, проявлять эту любовь. En d'autres mots, nous devons, nous, comme Dieu également, démontrer, manifester cet amour. Это там, где на работе, в C'est où? семье, C'est au в travail, церкви, à l'église, любовь à la всегда maison. нуждается в доказательстве. L'amour a toujours besoin d'être démontré. Амин. Amen. Амин. Amen. Это то, к чему ты призван. Et c'est en quoi tu es appelé. То, к чему я призван. En quoi moi je suis appelé. И говоришь, что ну, любовь я не смогу. Любовь никогда не терпит поражение. L'amour ne connaît jamais, n'est jamais vaincu. Как я сказал в начале, Comme je l'ai dit au début, вера la foi, оскудевает. elle diminue. Вера терпит кораблекрушение. La foi peut perdre à un certain moment. Но любовь всегда побеждает. Mais l'amour, Любовь всегда побеждает. elle vainc toujours. Вера, иногда Иисус говорит, извините, я у вас как бы говорю, что вы верующие, я что-то эту любовь, эту веру не вижу нигде. Где ваша вера? Я что-то не вижу. La foi, Jésus même a dit que, mais écoutez, vous dites que vous êtes des chrétiens, mais je ne vois pas votre foi. Oui, votre Иисус, веры нет, тут только Маша сидит. Хорошо, ладно. foi. Jésus, la foi n'est pas là, il y a seulement Macha qui est Ладно, assis. окей, шучу. Окей. Игра слов, хорошо. C'est juste un jeu de mots. Иисус говорит, где вера? То есть, Jésus dit, où est la foi? потому что мы можем кричать, вера, вера, вера моя. Но знаете, когда сейчас приходит домой, эту веру, даже не знаем, где она пропала, эта вера. Nous crions ici, ma foi, ma foi, ma foi. Quand nous arrivons à la maison, cette foi est disparue, on ne sait même pas où est-ce qu'elle est partie. Какая-то ситуация, S'il y a une situation, не знаем, я вообще верующий или вообще какой-то я человек. on ne sait pas est-ce que je suis vraiment chrétien, mais je suis seulement une personne. Что любовь? C'est quoi l'amour? Что любовь, что вера, они проявляются. Que ce soit l'amour, que ce soit la foi, elle se manifeste. Амин. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. В этом году мы будем затрагивать много таких тем. Cette année, nous allons toucher ce genre de thème. Просьба вам, дорогие, Je juste vous demande, молитесь за пастора и дайте мне много времени свободного, чтобы я мог хорошо готовить. priez pour le pasteur et donnez-moi beaucoup de temps libre pour que je puisse mieux me préparer. Амин. Amen. Но мы будем идти, то есть моя цель, и это то, что Бог от меня ожидает, чтобы
Вы были здравыми христианами. Вот здравость христианства – это большая нужда. Et mon objectif ou bien mon but, c'est ce à quoi Dieu m'appelle, que vous soyez des chrétiens qui sont conformes à la parole de Dieu, Équilibré. équilibrés. Amen. Amen. Это важно. C'est Никогда important. не цепляйся на откровение. Бежишь, сказали это, иногда некоторые, иногда смотрю с верующими, да, особенно с молодыми, да, некоторые верующие там, сколько-то лет верующие, начинают мне, я Souvent, je regarde les chrétiens, les jeunes, ils commencent à me dire, me parler, je regarde seulement, je dis. ну, иногда хочешь сказать, ну, дорогие, Parfois, tu veux dire cher. ты думаешь, что Tu penses que за больше 25 лет, будучи верующим человеком, я многое увидел. en tant que chrétien, j'ai vu beaucoup de choses. И также твой пастор, Et en tant que ton pasteur, также пастор твой, я также учился. et comme ton pasteur aussi, j'ai étudié. И учеба не делает тебя пастором. L'éducation ne fait pas de toi un pasteur. Ну хорошо, когда твой пастор, он учился. Это C'est une bonne помогает chose хорошо. quand ton pasteur est éduqué. C'est une bonne chose. Я говорю, духовное образование. Я не говорю только там, что он учился, там стал инженером, стал там врачом. Je parle de l'éducation spirituelle. Je ne dis pas que là-bas il est ingénieur ou bien Смотрите, il est до médecin. чего иногда ходят однобоко с верующих иногда. Regardez, souvent où est-ce qu'il peut amener des chrétiens qui regardent seulement d'un seul endroit. Написано в Библии, Il est écrit dans la Bible, не судите. ne jugez pas. Вы не поверите, Vous n'allez pas croire. что было времена даже, когда верующие родители не пускали, чтобы дети учились на суде, чтобы они не судили. Croyez-moi qu'il y avait le temps là où les chrétiens, les parents chrétiens ne voulaient pas que leurs enfants puissent aller étudier le droit pour qu'ils ne puissent pas juger. Вот. Ну, нам, как бы, ну, вы понимаете, до чего может пойти, если мы не понимаем смысл, суть. Vous voyez jusqu'où ça peut amener quand nous n'avons pas la bonne compréhension de l'écriture. Поэтому, конечно, судьи в основном нечестивые. Что там верующим не делать? Конечно, ничего. Voilà pourquoi on pensait que les juges, ce sont des gens qui ne sont pas justes. И потом мы жалуемся. Там они только взятки берут. Ну, не здесь, в наших странах. Ну, конечно, а где праведные судьи? Где судьи, которые верующие, если их туда не отправляли? Après, on se plaint, pas ici, dans d'autres pays, là où on était là-bas, que ces juges prennent de l'argent. Où sont les juges qui sont justes si vous n'envoyez pas vos enfants étudier le droit? Святые. Les saints. Библию нужно внимательно смотреть. Il faudra lire la Bible de façon attentive. Не просто буква. Pas juste les mots. Смысл. La compréhension. Кому она была адресована? À qui elle était Что adressée. это слово означало в то время, возможно? Et qu'est-ce que ce mot disait en ce temps-là? И что это может для нас сегодня означать? Et qu'est-ce que ce mot signifie pour nous maintenant? Практичность Библии сегодня. Le côté pratique de la Bible. А не просто... Pas juste. Не судите, Боже мой. Par contre, Ne человек... jugez pas. Tu veux voir la personne. Брат, Frère, вчера я тебя Hier. видел там, ты курил. j'ai vu hier, tu fumais. Не то, что подкуривал, ты курил прямо Ah, как juste essayer de fumer. как локомотив прямо. Tu fumais comme la locomotive. Что ты меня судишь? Pourquoi tu me juges? Слов нет. Il n'y a pas de mots. Причем тут я тебя сужу? Причем? Pourquoi tu penses que moi je suis en train de te juger? Человек взял один стих из Библии, La personne a pris un verset de la Bible из этого делают себе оградой. et de ce verset, il se protège. Il fait une protection. Итак, святые, Et voilà les saints. пусть давайте поблагодарим Господа за это слово. Remercie le Seigneur pour cette Запомни parole. одно. Tu Бог dois, любит тебя. tu dois connaître une chose que Dieu t'aime. Он любовь свою показал и доказал. Et son amour, il a montré et il a démontré. Теперь твоя очередь, моя очередь. Maintenant, c'est à ton tour et c'est à mon tour Доказывать эту любовь другим также. de montrer et de démontrer cet amour à d'autres personnes. Любовь требует доказательства. L'amour exige la démonstration. Не как в том анекдоте, что как грузины, да, грузины не радуются в сердце,
Par Glubakov contre, nutri nevetom, chez Lubov Maya Lubov Gidie, Ana Glubakov nutri. Niet, Ana должен проявляться. У Бога тоже любовь есть, он глубоко не держит эту любовь. comme les Géorgiens pour dire que mon amour c'est dans le cœur. Non, ça se montre, ça se demande. Amen. Amen. Надо проявлять. Il faut révéler, il faut démontrer. Бог каждый день показывает нам свою любовь. Chaque jour, Dieu nous manifeste son amour Он показывает свою заботу. et nous montre comment il s'occupe de Так или иначе, он проявляет эту любовь. nous. Qu'on ne le veuille pas du nous, de notre Давайте façon, святые. il montre. Prenons-nous les saints. Будем проявлять любовь. Nous allons manifester l'amour, Даже когда человек поступает неправильно, même si la personne agit de façon non équitable envers toi. покажи ему любовь Montre-lui l'amour и найди способ, как исправить его в любви. et cherche un moyen comment le corriger dans l'amour. Библия говорит, La Bible déclare что если у кого-то кто-то согрешил, то вы, будучи духовные, исправляйте такового в духе любви и кротости. et la Bible déclare si un de vous a péché, vous qui êtes spirituel, vous devez venir le corriger avec amour. А если мы не согрешаем, тогда кого исправлять? Et si nous ne péchons pas, qui nous allons corriger? Если нет грехов, кого S'il n'y a исправлять? pas de péché, qui Вы nous понимаете, то есть как бы мы эту Библию потом делаем, кого исправлять? C'est comme nous la Bible. Написано там, что вы духовно исправляете, но наблюдая каждый за собой. Et comme il est écrit, vous les ceux qui sont spirituels, corrigez, mais que chacun fasse attention à lui. Другими словами, чтобы служа кому-то, чтобы ты сам не попал в тот же самый грех, иногда бывает. En d'autres mots, ça veut dire que quand tu sers une personne, que toi-même tu ne tombes pas ce péché-là comme ça arrive souvent. Иногда бывает. Parfois il arrive. Souvent, мой пастор мне скажет. Иногда. Хорошо. Аминь. Amen. Итак, давайте Parfois. помолимся, поблагодарим Господа Nous за это allons prier, слово. nous allons remercier le Seigneur. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе, мы Seigneur, благодарим merci. Тебя. Nous te remercions. Господь, мы благодарим, Ты есть любовь. Seigneur, nous te remercions. Tu es amour. Ты есть любовь. Tu es amour. И Ты доказал свою любовь к Et нам. tu as manifesté ton amour envers nous. Ты доказал эту любовь к нам. Tu as manifesté ton amour envers Господи, nous. тем, что Ты отдал Иисуса. Du fait que tu as donné Jésus. Когда мы были еще грешниками, Quand nous étions encore des не когда мы стали другими, нет, когда мы были еще грешниками, окаянными грешниками, Ты доказал любовь, что отдал Иисуса. Et pas quand nous avons changé, quand nous étions des pécheurs confirmés, tu as donné ton Fils Jésus. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Мы принимаем эту любовь. Nous recevons cette И amour. мы молимся, Господь, Et nous prions чтобы Seigneur. теперь с нашей стороны Et que maintenant de notre мы part, могли эту любовь проявлять. et que nous pouvons manifester Мы могли cet эту amour. любовь распространять. Et que nous pouvons transmettre Мы à могли des gens эту cet любовь amour. доказывать Et que nous pouvons démontrer cet тем amour. или иным путем. D'une autre manière, Помоги нам стремиться к любви Агапе. aide-nous à nous forger vers l'amour agapé. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, церковь, Бог любит нас. Et voilà l'église. Он любит тебя, Он любит меня. Dieu nous aime, il t'aime, Любовь il Божья, m'aime. она уже открылась, она в нас есть. L'amour de Dieu nous a été révélé, manifesté. Она излита есть в нас. Et c'est déversé en nous. Давайте проявлять эту любовь. Maintenant, nous devons manifester cet amour. Просьба, пожалуйста. Je vous demande Я seulement, нуждаюсь в ваших молитвах. j'ai besoin de vos prières. Я нуждаюсь в ваших молитвах. J'ai besoin de vos prières. Я нуждаюсь в ваших молитвах. J'ai besoin de vos Почему я prières. это говорю? Pourquoi je le dis cela? Очень просто. C'est très simple. Очень просто. C'est simple. Даже если ты меня не терпишь, Même si tu n'arrives pas à me contenir, даже если ты меня не любишь, même si tu ne m'aimes pas, а я говорю так, потому что в церкви можно ходить не любить пастора, но любить слово. Все je бывает. dis cela parce que les gens peuvent venir à l'église ne pas aimer le pasteur, mais Библия aimer говорит, la что parole. молитесь за врагов ваших. La Bible déclare prier pour vos ennemis. Знаете почему? Pourquoi? Потому что возьми пример. Prends un Какой-то exemple. человек, он твой враг. Une personne, ton ennemi. Какой-то человек. Une personne. Начни просто за этого человека молиться с постоянством. Commence à prier de façon constante pour cette personne. Молись за него с постоянством. Prie avec pour lui de Через façon время ты permanente. обнаружишь, Avec le temps, tu vas что remarquer у тебя не будет ненависти к нему. et que tu ne vas pas avoir quelque chose de contre lui. Потому что в любви ты будешь молиться, Господь, Господь, я молюсь себе. Parce que dans l'amour, tu vas prier. Оторви ему уши. Seigneur, enlève-lui, arrache-lui les oreilles. Non. Господь, сила Святого Духа, поломай ноги. Au travers de la puissance de l'esprit, c'est casse ces gens. Вы понимаете, никто так не молится. Comprenez, personne ne prie de la sorte. То есть, ну
pode dire nikto tak ni должен молиться. Bon, personne n'est supposé prier de la sorte. То есть, пожалуйста, ты начинаешь молиться, как бы и против себя ты ерзаешь внутри, но ты как-то молишься все равно. Et tu comprends, tu pries, c'est comme si tu as quelque chose, mais tu pries quand même pour lui. Постепенно, через время, дай себе месяца 2-3. Donc toi, Каждый день 2-3 mois, молиться человека, который Chaque jour, prier. как враг тебе. pour une personne qui Ты est pour toi обнаружишь, comme un ennemi, tu vas remarquer, что твое сердце смягчится по отношению к нему. est devenu un peu bien par rapport à lui. Поэтому и я тоже, как ваш пастор, Voilà pourquoi moi, comme votre pasteur, прошу, пожалуйста, je demande, молитесь за меня. priez pour moi. Прежде всего, Avant tout, чтобы вы могли принимать слово. que vous puissiez recevoir la parole. Второе, чтобы Бог давал силы и укреплял. Deuxième, que le Seigneur donne la puissance et qui puisse nous renfermer. Аминь. Amen. Это очень важно. Я нуждаюсь в ваших молитвах. C'est très Я об important. этом J'ai прошу besoin de открыто в prière. церкви. Je le dis de Мне façon нужна ouverte. ваша à молитвенная l'église. поддержка, потому что в этом году мы идем на очень серьезный уровень. J'ai besoin de Возможно, vos просто нам prières. какие-то вещи свои ломать внутри себя. Et certainement, nous avons besoin de discuter certaines choses à l'intérieur de nous. Но это правильно, мы должны идти на какой-то уровень учения C'est также. une bonne chose parce que c'est un niveau Не d'enseignement. всегда молоко, C'est pas toujours le lait. поэтому, пожалуйста, прошу вас, Voilà pourquoi je vous молитесь demande за меня, De пожалуйста. prier pour moi, s'il vous plaît. Аминь. Amen. Это просьба такая, просьба. C'est une demande. Даже полминуты, Peut-être В день. 30 secondes par jour. это хорошо будет C'est уже. une bonne chose. И ты заметишь через время, что я хороший пастор. Et vous allez remarquer à un certain temps que je suis un bon pasteur. Аминь. Amen. Это же любовь, но не агапе в этом плане. Я же говорю, любовь, которая мне угодна. C'est l'amour. C'est pas agape en ce temps-là. C'est l'amour pour lequel j'en ai besoin. Amen. Amen. На самом деле, En réalité, любите своих пасторов. vous devez aimer votre Любите своего pasteur. пастора. Vous devez aimer votre pasteur. Любите своего пастора. Vous devez aimer votre Твой пастор pasteur. никогда не твой враг. Ton pasteur n'est jamais ton ennemi. Даже когда он говорит вещи, которые тебе не нравятся, Même s'il dit les choses que tu n'aimes pas, он не твой враг. il n'est pas ton ennemi. Он твой пастор. Il est ton pasteur. Он твой пастор. Il est ton pasteur. Он твой пастор. Il est ton pasteur. Он не лучше тебя в глазах Бога, нет. Il n'est pas mieux que toi aux yeux de Dieu. Нет. Non. Просто он ответственен за тебя перед Богом. Sinon, il est responsable auprès de Dieu pour toi. Аминь. Amen. И он даст отчет, согласно Библии, за то, как ты рос духовно, что он предлагал для твоего духовного становления. Et il donnera le compte rendu à Dieu par rapport à toi. Qu'est-ce qu'il a fait par rapport à ton évolution ou bien ton développement Господь, спасибо за spirituel. On nous открытые demande небеса над нами. merci pour le ciel qui est ouvert. Господь, научи нас Apprends-nous, в Seigneur, этом году Cette иметь также année, порядок в своих финансах. mettre de l'ordre dans nos finances. Да, Господь, порядок Seigneur. приносит благословение. L'ordre apporte la bénédiction. Помоги нам, Боже, так, чтобы был порядок в наших финансах. Aide-nous qu'il y ait de l'ordre dans nos finances. Порядок означает отдать Богу Божью, L'ordre veut dire donner à Dieu ce qui lui appartient. кесарю кесареву. Celui qui est au gouvernement, à celui qui appartient au gouvernement. Господь, чтобы мы отдавали Тебе то, что Тебе, Господь. Et que nous te donnons ce qui t'appartient. И то, что нам, Господь, пусть будет нашим, Господь. Но Боже, научи нас отдавать Твое Тебе. Et ce qui est pour nous reste pour nous. Apprends-nous à te donner ce qui t'appartient. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благословляем имя Твое. Nous bénissons ton nom. Благословляем эти финансы. Nous bénissons ces И я finances. молюсь, Господь, я благословляю всю, Господь, предстоящую неделю. Et je prie et je bénis la Для semaine qui va каждого commencer. из нас в церкви. Pour chacun d'entre nous à l'église. Я благословляю нашу следующую неделю. Je bénis la Да prochaine будет Твое semaine. выхождение и вхождение благословено. Et que ton entrée et ta sortie soient bénies. Да будет Твоя семья благословена. Que ta famille soit Да bénie. будут Твои дети Et благословены. que tes enfants soient bénis. Да будет Твое здоровье благословено. Que ta santé soit Да bénie. будет Твоя работа благословена. Que ton travail soit béni. Да будет Твое здоровье благословено. Que ta santé soit bénie. Все, что Ты имеешь, да иметь защиту и безопасность от Бога. Et que tout ce que tu as puisse avoir la protection de la part de Dieu. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благословим имя Твое во имя Bénissons ton Иисуса. nom au nom de Jésus. Amen. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Дайте Богу Amen. славу. Аллилуйя. Donnons la gloire à Dieu. Слава Богу. Слава Gloire à Богу. Dieu, Слава Богу. gloire à Слава Dieu. Богу. Спасибо, дорогие братья и сестры. Мы встречаемся в Merci. следующее воскресенье. Chers Не frères, забывайте, on что se перед retrouve собранием le есть prochain молитва. dimanche. И напоминаю, что по вторникам здесь, на этом месте, у нас молитвы проходят с 7 до 9. Мы имеем пост о чем? За исцеление, Nous за allons avoir божественное le здоровье, jeûne par rapport à la guérison, pour la santé, за чудеса Божьи. pour les miracles de Dieu. И также
Et également, Чтобы это был годом порядка на самом деле. Чтобы que порядок ça приходил soit везде в нашей жизни. l'année de l'ordre, que l'ordre vient partout dans Чтобы notre порядок vie. был везде в твоей жизни, в моей жизни, в жизни церкви. Que l'ordre soit partout dans ta vie et dans Потому la что vie de порядок l'Église. приносит благословение. Parce que l'ordre apporte la bénédiction. Аминь. Amen. Пусть Бог вас благословит с миром Божьим. Que le Seigneur vous Спасибо. bénisse avec la paix de Dieu. Спасибо. Merci. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал, до твоего верования.